все чаще покупаете настилы салона, и все чаще они попадаются непонятно какого качества. Ну вот он, настоящий люкс. Как видите, он цельной. Те, кто показывает вам из кусков, это из отходов сделано. На Ниву, вот, должен быть цельной. Два цвета. Толстой шумки здесь не должно быть, иначе не застегнется пластик. Слой водозащиты он есть. Вот его видно здесь. Еще каких-то дополнительных слоев помимо шумки не должно быть. Они не нужны. Это